Всем здравствуйте. 안녕하세요. Давайте откроем Писание. 오늘 성경 구절은 1 Петра, 1 глава, 베드로전서 1장 с 13 по 25 стихи. 13절부터 25절까지입니다. Почему, возлюбленные, припоясав числа ума вашего, бодрствуя, совершайте, уповайте на подаваемую вам благодать явления Иисуса Христа. 그러므로 너희 마음의 허리를 동이고 근신하여 예수 그리스도에 나타나실 때에 너희에게 가져올 은혜를 온전히 바랄지어다. Как послушные дети, не сообразуйтесь с прежними похотями, бывшими в неведении вашем. 너희가 순종하는 자식처럼 이전 알지 못할 때에 쫓던 너희 사욕을 본삼지 말고 Но по примеру призвавшего вас святого, и сами будьте святы во всех поступках. 오직 너희를 부르신 거룩한 자처럼 너희도 모든 행실에 거룩한 자가 되라. Ибо написано, будьте святы, потому что я свят. 기록하였으되 내가 거룩하니 너희도 거룩할지어다 하셨느니라. Если вы называете отцом того, который нелицеприятно судит каждого по делам, то со страхом проводите время странствования вашего. 외모로 보시지 않고 각 사람 행위대로 판단하시는 자를 너희가 아버지라 부른즉 너희의 나그네로 있을 때를 두려움으로 지내라. Зная, что нетленным серебром или золотом искуплены вы от суетной жизни, преданной вам от отцов. 너희가 알거니와 너희 조상의 여전한 망령된 행실에서 구속된 것은 은이나 금같이 없어질 것으로 한 것이 아니요 Но драгоценную кровью Христа, как непорочного чистого агнца. 오직 흠없고 점없는 어린 양 같은 그리스도의 보배로운 피로 한 것이니라. Предназначенную еще прежде создания мира, но явившуюся в последние времена для вас. 그는 장세전부터 미리 알리신 바 된 자나 이 말세이 너희를 위하여 나타내신 바 되었으니 Уверовавших через Него в Бога, который воскресил Его из мертвых и дал Ему славу, чтобы вы имели веру и упование на Бога. 너희는 저를 죽은 자 가운데서 살리시고 영광을 주신 하나님을 그리스도로 말미암아 믿는 자니 너희 믿음과 소망이 하나님께 있게 하셨느니라. Послушание миссии не через Духа, очистив души ваши к нелицемерному братолюбию, постоянно любите друг друга от чистого сердца. 너희가 진리를 순종함으로 너희 영혼을 깨끗하게 하여 거짓이 없이 형제를 사랑하기에 이르렀으니 마음으로 뜨겁게 비차 사랑하라. Как возрожденные не от тленного семени, но от нетленного, от Слова Божьего, живого и пребывающего век. 너희가 거듭난 것이 썩어질 씨로 된 것이 아니요 썩지 아니할 씨로 된 것이니 하나님의 살아있고 항상 있는 말씀으로 되었느니라. Ибо всякая плоть, как трава, и всякая слава человеческая, как цвет на траве. Засохла трава, и цвет ее опал. 그러므로 모든 육체는 풀과 같고 그 모든 영광이 풀의 꽃과 같으니 풀은 마르고 꽃은 떨어지되. Но Слово Господне пребывает вовек, а это и есть то Слово, которое вам проповедано. 오직 주의 말씀은 세세토록 있도다 하였으니 너희에게 전한 복음이 곧 이 말씀이니라. Аминь. 아멘. Склоним голову и сердца, помолимся. 기도하겠습니다. 네, 오늘 말씀을 보시면서 내 영의 영감이 살리라라는 제목입니다. Сегодня на основе прочитанного слова будем слушать проповедь на тему «Будем жить, храня вдохновение Духа». 네, 다시 내 영의 영감이 살리라. Будем жить, храня вдохновение Духа. 네, 오늘도 말씀을 들으시면서 참 많은 것을 체험하시길 바랍니다. Я желаю, чтобы сегодня вы также очень много ощутили, слушая эту проповедь. 말씀 시간이 우리가 만약에 예배 중에 제일 중요한 시간이 언제냐 그러면 말씀의 시간입니다. Если мы спрашиваем, какое время самое важное в богослужении, то это время проповеди. 예배 자체가 다 중요하죠. Конечно, все поклонение это очень важно. 네, 그런데 그 찬양을 통해서 기도를 통해서 말씀까지 내 마음이 준비가 돼요. Но до того, как мое сердце готовится к проповеди, мы проходим через молитву и прославление. 그래서 도착하는 딱 교회 들어오는 시간부터 말씀을 듣는 것이 아니라
우리가 준비를 합니다. То есть это не так происходит, что мы приходим в церковь и сразу готовы. То есть мы подготавливаемся к слушанию проповеди. 왜냐하면 우리가 이 말씀을 받아야 되거든요. Потому что мы должны принять это слово. 예, 오늘 23절 한번 보세요. Давайте посмотрим 23 стих. 네, 너희가 거듭난 것이 썩어질 씨로 된 것이 아니요 썩지 아니할 씨로 된 것이니 하나님의 살아있고 항상 있는 말씀으로 되었느니라. Как возрожденный не от тленного семени, но от нетленного, от Слова Божьего, живого и пребывающего вовек. 아멘. 여러분 세상은 여러 가지를 통해서 사람을 도웁니다. 여러 가지를 통해서 사람을 도와요. 세상 사람들은. Люди этого мира помогают другим людям любыми путями. 예, 세상 사람들은 돈으로 도울 수도 있고, Люди этого мира, они могут помочь деньгами, 예, 그러니까 자기가 같이 하면서 도울 수도 있고. они могут помочь своей какой-то определенной помощью, 그 например. 나라와 나라들은 어떻게 도우죠? А страны друг другу как помогают? 군인들을 보냅니다. Они отправляют военных, 무기를 보냅니다. они отправляют оружие, 예, 자원을 보냅니다. они отправляют какую-то помощь. 네. 우리가 서로 도울 때 많은 가지의 그 도구가 있어요. И очень много есть каких-то инструментов, благодаря которым мы можем помочь друг другу. 네, 그래서 각 사람의 도움이 필요할 때 심리적으로도 도움이 필요할 수 있죠. И, конечно, люди также могут нуждаться в 심리적으로, psychological. 예. да, в психологических каких-то проблемах. 그러니까 우리가 지금 하나님의 서로의 도움을 받을 때 여러 가지가 도구가 있잖아요. И когда мы получаем помощь друг от друга, есть разные инструменты, именно как мы ее получаем. 때로는 누구에게 물질로 줄 수 있습니다. Кто-то это может дать как-то материально. 그런데 여러분 이것이 다 도움을 줄 때 이 도움이 어디서 어디까지 그리고 얼만큼 하냐 이것을 볼 수 있어요. Но также мы можем посмотреть, до какой степени и как именно помог нам человек. 그렇죠? 네, 오늘 여러분 말씀 잘 들으셔야 됩니다. Сегодня хорошо нужно слушать слово. 여러분 말씀 시간에 다른 데 가면 안 돼요. Да, вы не должны куда-то уходить во время проповеди. 예, 아주 이 세상에서 사람만 신기하게도 몸이 있는데 마음은 다른 데 갈 수 있는 Вот 존재입니다. в этом мире очень удивительно, но человек, он может физически находиться здесь, но мыслями нет. 여러분 강아지는 딴청 부르지 않아요. Вот, ну, например, собаки так не 예, делают. 거기서 이럴 때 마음은 딴 데 있지 Да, 않습니다. то есть собака, если физически находится здесь, то у нее мысли тоже так и остаются. 근데 사람은 벌써 마음이 다른 데 가면 입이 돌아가요. Но если человек находится где-то не здесь мыслями, то сразу видно. 예, 입 다무세요. Да, поэтому можете прикрыть рот, потому что так можно сразу понять. 여러분 지금 사람과 사람들은 이런저런 방식으로 도우지만 То есть люди, они помогают друг другу разными способами. 예, 얼만큼 도울 수 있을까요? В какой степени они могут друг другу помогать? 항상 도울 수 있을까요? Всегда могут ли? 우리가 아무리 정부를 사랑하고 의지한다 그래도 끝까지 도울 수는 없어요. Конечно, как бы мы ни уповали на человека и в каких отношениях мы бы не были, мы не можем помогать прям до конца. 형제 자매를 사랑해도 끝까지 나를 도울 수 없습니다. Даже если мы любим своих братьев и сестер, они нам не могут помочь до самого конца. 우리가 부모를 사랑한다 그래도 끝까지 도울 수가 없어요. И даже если мы любим своих родителей, точно так же мы не можем помочь до самого конца. 예. 나중에는 내가 나를 도우리라. Потом мы уже говорим о том, что я помогу сам себе. 내가 내 힘으로 하리라. Я сделаю это своей силой. 그런데 알고 보니까 내 힘과 내 정신과 내 능력이 부족해요. Но потом оказывается так, что моя сила, мой разум, мои знания, их недостаточно. 여러분 하나님께서 우리를 어떻게 도우실까요? Как нам помогает Бог? 하나님께서는 참 영화로운 것으로 우리를 도우십니다. 영화로운 것으로. Он очень славным способом нам помогает. 세상 사람들이 기대 못하는 것으로 하나님께서 우리를 도우세요. Он помогает нам тем способом, который даже не могут придумать люди 하나님께서 этого мира. 우리를 어떻게 도우시죠? Как нам помогает Бог? 그의 말씀으로. Словом. 아멘. 그의 말씀으로 우리를 도우신다는 Он 것입니다. помогает нам своим словом. 그래서 그 말씀으로 우리가 거듭나고 И благодаря этому слову мы рождаемся свыше. 그래서 우리가 볼 때 무슨 어떤 말을 하셔갖고 어떻게 얼마나 위대한지 모르겠지만 그렇게 생각해요.
И многие люди могут подумать, что ой, что он там сказал такого прям грандиозного, что это может помочь. 근데 하나님께서는 말씀으로 모든 것을 창조하셨거든요. Но Бог, Он Словом создал все на этом мире, в этом мире. 말씀은 없어지지 않거든요. И это Слово, оно не исчезает. 말씀은 변하지 않습니다. И оно не изменяется. 영원합니다. Оно вечно. 그렇기 때문에 하나님께서는 우리를 어떻게 도우시냐? Поэтому как помогает нам Бог? 말씀으로 도우신다는 Он 것입니다. помогает нам Словом. 아멘. 그래서 말씀이 그렇게 중요해요. Поэтому настолько Слово, оно важно. 사람들이 생각할 때는 아무것도 아닌 것 같지만 이 말씀이 얼마나 중요한데요. В глазах людей это может показаться чем-то не особо важным, но на самом деле это является таким. 오늘 본문 말씀 24절 보세요. Давайте посмотрим 24 стих сегодняшнего писания. 그러므로 모든 육체는 풀과 같고 그 모든 영광이 풀의 꽃과 같으니 풀은 마르고 꽃은 떨어지되. Ибо всякая плоть, как трава, и всякая слава человеческая, как цвет на траве, засохла трава, и цвет ее опал. 오직 주의 말씀은 세세토록 있도다 하였으니 너희에게 전한 복음이 곧 이 말씀이니라. Но слово Господне пребывает вовек, а это есть то слово, которое вам проповедано. 그래서 여러분 말씀의 시간이 너무 중요한 것입니다. Поэтому время, которое мы тратим на слово, оно очень важное. 내가 이 말씀을 받을 수 있어야 돼요. Мы должны мочь получать это слово. 말씀을 듣는다고 해서 받는 것이 아닙니다. Это не так, что мы говорим, что я слушаю слово, это не означает, что мы его принимаем. 내가 그냥 언어로 이해했다고 해서 이해가 되는 것이 아닙니다. Это не так, что если я просто слушаю это слово, я его автоматически как-то понимаю. 말씀을 들어서 이해가 되고 Мы должны слушать слово и понимать его. 그려지고 Оно должно рисоваться у нас. 진짜 하나님의 뜻을 체험하게 되고 И мы должны ощущать волю Божью. 그 말씀 안에 사랑과 그 평화가 있거든요. В этом слове есть мир и любовь. 그것을 우리가 받을 수 있을 정도로 돼야 된다는 И 것입니다. мы должны быть на том уровне, когда мы можем это получать. 아멘. 그래서 이 말씀 시간이 너무 중요해요. Поэтому слово проповеди, оно очень важно. 다른 데 가지 마세요. Не уходите никуда. 네, 집중하시길 바랍니다. Будьте сосредоточены, пожалуйста. 하나님은 거룩하신 분이에요. Бог, Он святой. 하나님께서는 그것이 본인의 본성이에요. И это вот Его составляющая. 항상 하나님은 거룩하셨다는 것입니다. Он всегда был святым. 그래서 그 거룩하면서 뭐가 꼭 들어있느냐? И если Он святый, тогда что еще в Нем заложено? 완벽하다는 것입니다. Он абсолютный. 하나님께서는 흠이 없어요. В Нем нет ни... 문제가 없고 흠이 없어요. В Нем нет никаких изъянов. 예. 한 달에 한 번씩 하기 때문에 좀 Так как я только раз в месяц перевожу. 한 5분 후에 이제 뭐 저절로 쭉쭉쭉 나올 거예요. 여러분 우리 하나님께서는 완벽하시기 때문에 Так как Он совершенный, 그래서 그의 거룩함과 완벽하심은 우리가 존경해야 되고 그만큼 찬양을 해야 된다는 것입니다. поэтому то, что Он совершенный, мы должны это прославлять и это уважать. 아멘. 그래서 하나님의 역사는 완벽하다. И Его действия, они точно так же совершенны. 하나님의 역사는 거룩하다라는 것입니다. Это означает, что Его действия, они святы. 그러니까 하나님 거룩하다 그럴 때 하나님 완벽하다 똑같아요. Когда мы говорим, что Бог святый, это означает, что Бог совершенный. 예, 우리가 하는 것은 거룩하지 않아요. То, что мы делаем, мы не являемся таковыми. 완벽하지도 않고. Мы не являемся совершенными, 근데 하나님 거룩하시고 но Бог, Он является таковым. 그는 완벽하십니다. И Он является совершенным. 아멘. 예. 그래서 그가 예수 그리스도를 보내셨을 때 И когда Он послал Иисуса Христа, 하나님의 거룩한 뜻이에요. это был замысел Его, и получается, Его святой замысел. 그래서 예수님께서 이 세상으로 오실 때는 그것이 사람이 볼 때는 저런 일이 있을 수 있을까? 그거보다는 오히려 완벽한 하나님의 뜻이라는 것입니다. И если люди этого мира могут задуматься, как такое может быть, но это был совершенный и святой план Божий. 예. 예수님이 오시기 위해서 또 사람을 만드셨는데 Для того, чтобы Иисус Христос пришел сюда, Он также создал человека. 하나님께서 사람을 완벽하게 만들었어요.
И Бог, Он создал человека совершенным. 그렇다고 해서 사람이 신이 되는 것은 아닙니다. Но это не означает, что человек становится... 네. 그래서 아담이라는 사람을 만들었잖아요. И Бог также создал же Адама, 예, 그래서 아담에게 생기를 부으시고 и Он вдунул в него дух, 예, 영을 주셨어요. Он дал ему дух, 그래서 사람이 생명이 됐다, 영적 존재가 됐다는 것입니다. и это означает, что человек стал духовным. 여러분, 영적 사람이 됐다는 게 무슨 뜻일까요? Что означает стать духовным существом? 여러분, 다른 짐승들이 많아요. Очень много разных зверей. 짐승은 사람과 기능들이 다 비슷한 면이 되게 많아요. Очень много схожестей у людей с животными. 뇌가 있고 Есть мозг 지성이 있어요. и есть разум. 또 어느 정도 감정도 있어요. И также есть в какой-то степени чувства. 예, 그래서 혼이라고 그럴 수 있을 정도로 И даже можно сказать, что это дух. 그런 душа. 예. 그런데 왜 사람과 다르냐? Но почему животные разнятся с людьми? 사람은 영이 있어요. Потому что у человека есть дух. 이 영은 흙에서 나온 것이 아니라 이 몸은 흙에서 왔습니다. А наше тело, оно из праха. 예. 우리가 어떻게 알죠? 이 몸이 흙에서 왔는 게? Откуда мы знаем, что наше тело из праха состоит? 며칠 후에 썩어요. Потому что через несколько дней оно начинает портиться. 이 몸이 완벽하고 영에서 왔으면 썩지 않아요. Если бы наше тело точно так же было чем-то духовным, тогда оно бы никак не теряло свои свойства. 근데 흙에서 왔기 때문에 몸은 썩고 Но так как это прах, поэтому наше тело, оно начинает портиться. 근데 사람에게 영을 주셨어요. Но людям нам был дан дух. 영을 주셨다라는 것은 우리가 영원히 산다라는 것입니다. И это означает, что мы живем в вечность. 이제는 죽을 수가 없어요. Поэтому теперь мы никак не можем умереть. 그게 무슨 뜻이냐? 없어질 수가 없어요. Это означает, что мы никак не можем исчезнуть. 예. 육신이 죽어도 살아요. Даже если наша плоть умирает, мы все равно живем. 문제는 어디에서 사느냐 그게 문제죠. Вопрос только в том, где мы живем. 예, 하나님과 하늘에 사느냐 아니면 마귀와 지옥에서 형벌을 받느냐. Живем ли мы с Богом на небесах, либо же живем вместе с дьяволом и получаем наказание. 예, 그것이 중요하거든요. Это важно. 그런데 여러분 이 사람이 영을 받았을 때 Но когда человек получил дух, 하나님께서 말씀을 주셨어요. Бог дал нам слово 순종해라. 순종해라. быть послушным. 그런데 순종을 안 했습니다. Но мы не были таковыми. 근데 여러분 사람이 영이 있다는 것은 다시 말씀드리면 영감이 생겼다라는 거예요. Если мы говорим про дух человека, то мы говорим, что мы получили вдохновение. 예, 요건 조금 좀 뻣뻣하기 때문에 자세히 들으세요. 여러분 저를 보시면서 자꾸 다른 데 보지 마세요. Да, вы никуда не смотрите, смотрите на меня, пожалуйста. 예, 맞습니다. 영이라는 자체는 영원하지만 또 감각입니다. Дух — это хоть и что-то вечное, но при этом это также является... То есть оно ощутимо. 영적 감각이에요. То есть это ощутимо именно духовно. 그래서 이것을 영감이라고 합니다. И поэтому называем это вдохновение. 이 영감은 왜 중요하냐? Почему это вдохновение так важно? 우리가 왜 손이 필요하죠? Почему нам нужна рука? Зачем? 왜 우리가 손이 없으면 무엇을 못할까요? Что мы не сможем сделать, если у нас не будет руки? 예, 손은 하나의 도구예요. Вот рука — это наше орудие. 예, 뭐를 잡을 수 있고 Мы можем что-то взять. 내가 뭘 먹고 싶을 때 딱 잡잖아요. Если я хочу что-то поесть, я могу это взять. 입으로 집어넣잖아요. И я могу это положить себе в рот. 손이 없으면 그냥 생각으로 해야 돼요. 손이 없으면 그냥 생각으로만 해야 돼요. Если бы у меня не было руки, тогда я бы все это делал просто у себя в голове мысленно. 근데 생각으로 해봤자 배가 안 차잖아요. Но даже если я буду об этом думать, мой желудок же не наполняется. 손은 하나의 도구예요. Поэтому рука — это наш инструмент. 손이 있어야지 만질 수 있죠. Нам же нужна рука для того, чтобы что-то ощущать. 이거 이렇게 강하지? 딱딱하네. Мы можем почувствовать, что вот это очень твердое. 근데 이거 너무 부드럽다. 와우. Ой, а вот здесь что-то очень мягкое. 이게 감각이 있어요. То есть у нас есть ощущение.
여러분 지금 영이 영감이 있어요. И у нашего духа также есть вдохновение. 영을 통해서 무엇을 감각을 하죠? И через вдохновение что мы можем ощутить? 영을 통해서 영감을 통해서 하나님을 보고 하나님을 이해할 수 있다는 것입니다. Через дух, через вдохновение мы можем увидеть Бога и понять Его. 그래서 영이 있어도 영감이 없으면 하나님과 관계가 있을 수가 없어요. Поэтому даже если у нас есть дух, но нет вдохновения, тогда у нас не может быть никаких отношений с Богом. 하나님을 이해할 수 있는 하나님의 것을 받을 수 있는 도구는 영감이거든요. Потому что вдохновение – это инструмент, благодаря которому мы можем познать Бога и узнать Его. 짐승은 영이 없기 때문에 영감이 없어요. Так как у животных нет духа, поэтому у них нет вдохновения. 그런데 아담이 딱 죄를 졌을 때 어떻게 됐느냐? Но когда Адам только согрешил, что произошло? 우리가 이제 이 말을 듣잖아요. 영이 죽었다 그럽니다. Мы же слышим, что дух, он мертв, умер. 근데 영은 없어지는 게 아니에요. Но дух – это не то, что просто исчезает. 계속 있지만 무엇이 죽었냐? Дух, он также остается, но что умерло? 영감이 죽은 겁니다. Это умерло вдохновение. 그래서 하나님과 관계가 끊어져요. Поэтому это означает, что отношения с Богом, они были прерваны. 그래서 안 믿는 자들은 무엇이 없느냐? Поэтому у неверующих, чего у них нет? 영은 있는데 У них есть дух, 그래서 나중에 심판이 있어요. поэтому потом же есть у нас суд. 영혼이 살기 때문에 영이 있기 때문에. Так как у нас есть дух, поэтому мы будем жить вечно. 근데 영혼이 존재를 해도 영감이 없기 때문에 하나님과의 그 관계가 없어요. Но даже если есть дух, но нет вдохновения, это означает, что нет никаких отношений с Богом. 그래서 죄로 인하여 인류가 영감을 상실해 버린 겁니다. Поэтому из-за греха все это человечество, 없어졌어요, 영감이. оно потеряло все вдохновение. 아시겠죠? 그 죄 때문에 Из-за того греха. 처음부터 아담이 죄를 딱 졌을 때 Когда Адам впервые согрешил. 그래서 그것을 원죄라고 합니다. И это мы называем первородным грехом. 이 원죄 때문에 인류가 영감을 잃어버렸어요. И из-за этого греха все человечество, оно потеряло вдохновение. 이것이 첫째 죄고 Это был первородный грех, 원죄라고 하거든요. и его называют первородным грехом. 그렇기 때문에 인류의 역사는 다 그 원죄 때문에 죄인이 된 겁니다. И из-за этого греха все человечество, они стали грешниками. 영감이 없어지고 하나님과의 관계가 없어져요. Так как они потеряли вдохновение, поэтому они потеряли все отношения с Богом. 여러분 어떤 분들은 내가 거짓말을 너무 많이 해갖고 하나님과 관계가 없어졌어. Кто-то может сказать, вот из-за того, что я часто обманываю, у меня нет отношений с Богом теперь. 내가 그냥 누구 거 한 5,000원 내가 훔쳤는데 그것 때문에 내가 지옥 가. Ой, я у кого-то украл там 5000, поэтому я пойду в ад. 내가 누구를 미워했기 때문에 내가 지옥을 가. Я вот кого-то ненавидел, поэтому я, наверное, пойду в ад. 그거는 각 사람의 자기의 죄예요. Но это грех каждого человека. 그것 때문에 죄인이 된 게 아니에요. Мы не из-за этого становимся грешниками. 이상하죠? Странно, да? 그런데 우리는 죄를 안 가르쳐도 저절로 죄를 지어요. Но даже если мы не обращаем на это внимания, мы все равно сами по себе грешим. 어린 아이도 조금만 잘하냐면 Даже маленькие дети, вот они также грешат. 아니 말랭키 아기가 Маленький ребенок. 아이 다니엘이 지금 2살도 안 됐는데 Вот Даниилу, ему сейчас 2 года, даже ему нету еще. 거기서 에이 Он вот так вот делает. 그럼 이거 봐라 안 돼. Вот ему когда говорят нельзя, он вот так реагирует всегда. 화를 내요. Он прям злится. 나중에는 막 쳐요. Потом он даже что-то там бьет, 예, 막 땡기고. либо тянет что-то, 그러다가 이제 나중에 막 거짓말을 하고. а потом обманывает. 예. 2살, 3살 보면 뭐 하니? 아무것도 아니에요. Там 2-3 годика ему спрашивают, что делать? Ничего не делаем. 예. 왜 그렇게 죄를 질까요? Почему мы так грешим? 죄를 졌기 때문에 죄인이 아니라 Мы грешны не потому, что мы согрешили, 인류는 아담부터 죄인이 된 거예요. а потому что мы уже грешники со времен Адама. 그러기 때문에 모두 다 죄를 짓는 것입니다. Поэтому все мы продолжаем грешить. 내가 죄를 안 져야지만 거룩해진다. 아니요. 죄인이기 때문에 죄를 질 수밖에 없어요. Это не так, что я становлюсь святым, если я не грешу. Мы не можем не грешить. 오늘 참 이상하지만
자세히 한번 들으세요. Сегодня очень так странно, но слушайте внимательно. 오늘 너무 이상해요. 밖에서 눈이 오지를 않나. Вот сегодня даже снег сейчас идет. 근데 오늘 말씀도 참 순서를 잘 알아야 됩니다. Но сегодня также в слове нужно хорошо знать порядок. 내가 죄를 짓기 때문에 내가 죄인이 아닌가? Я вот согрешил, поэтому я грешник. Разве нет? 아니요. 죄인이기 때문에 죄를 짓는 거예요. Нет, потому что есть грех, поэтому мы грешим. 내가 내 첫 죄 때문에 죄인이 된 게 아니에요. Я грешник не из-за своего первого греха. 악이었을 때 내가 너무나 거룩했는데 아닙니다. 악이 다 거룩하지 않아요. Вот когда я был маленьким, я был очень свят. Нет, даже дети грешат. 죄인이기 때문에 죄를 진 것입니다. Так как мы грешники, поэтому мы грешим. 그래서 그 죄 때문에 원죄, Из-за этого первородного греха, 인류가 타락하는 원죄입니다. это грех, из-за которого пало все человечество. 그래서 모두 다 영감을 잃었어요. И все потеряли то самое вдохновение. 하나님과 관계를 할 수 없게 됐다는 것입니다. И стало так, что мы не могли иметь никакие отношения с Богом. 근데 믿는 자는 예수님을 딱 믿는 순간에 Но верующий, тот, кто поверил в Иисуса Христа в тот же самый момент, 무엇이 생기느냐? что у него появляется? 영감이 다시 돌아와요. Вдохновение снова возвращается. 아시겠죠? Понимаете? 예수님을 믿는 그 순간에 내 영감이 돌아와요. В тот же самый момент, когда мы веруем, вдохновение сразу к нам возвращается. 여러분 이거 굉장한 것입니다. Это очень великое дело. 나 믿으면 그냥 오케이. 그게 아니라 우리가 왜 믿을까요? Это не так, что да, верю. Почему мы верим? 말씀을 듣잖아요. Мы же слушаем Слово. 나에 대해서 내가 발견하잖아요. Я же что-то открываю новое о себе. 이 진리의 말씀을 들을 때 И когда мы слушаем это Слово истины, 내 마음이 막 열어져요. мое сердце, оно открывается. 그리고 그것을 신뢰하게 되고 И мы в это верим. 맞다. 내가 믿어야 된다. Точно, я должен в это верить. 그 믿는 순간에 내 영감이 활짝 열린다는 И в 것입니다. тот самый момент, когда мы начинаем веровать, вдохновение, оно нам открывается. 그래서 그때부터 하나님의 말씀이 들려요. И с того самого момента мы уже начинаем слышать Слово Божье. 교회 가는 게 이상해지지 않아요. И тогда для нас церковь, она не кажется чем-то странным. 아직도 교회 가는 게 이상합니까? Вам до сих пор странно, что вы ходите в церковь? 영감은 없어서 그래요, 여러분. Это означает, что у вас нет вдохновения. 이거는 여러분 어쩔 수가 없어요. Нету другого выбора здесь. 여러분 제가 러시아를 제가 고등학교 2학년 때 조금 배웠어요. Я начала учить русский язык, получается, в 10 где-то классе. 근데 제가 그때 처음 딱 듣는 첫 단어가 뭔지 아세요? Но знаете, первое слово, которое я услышала тогда на русском языке, 예, 아주 제일 어려운 거를 배웠어요. самое очень сложное я начала учить. 근데 쉽잖아요. Ну, для вас, наверное, легко же. 예, 안녕하세요. Здравствуйте. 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 근데 듣는데 뭐? Я вот когда услышу, что? 혀가 안 돌아가요. Вот мой язык так не поворачивался. 그래서 그거를 그때는 테이프였습니다. 테이프. И тогда это все было на кассетах. MP3가 없었어요. Там 예. тогда не было вот 테이프. 그래서 MP3. И вот на этих кассетах «Здравствуйте». Здравствуйте. 이게 왜 안 돼? И вот так язык не поворачивался. 그리고 왜 이렇게 이상해요? Почему так странно, я думаю? 처음부터 사람을 만날 때 좀 부드럽게 안녕하세요. 그래. Здравствуйте. Когда мы встречаемся с людьми, надо же как-то нежно сказать. 아니 근데 거기에 이렇게 프리비엣이 없었어요. И тогда не было на той кассете 얼마나 «Привет». 좋아요. Насколько было бы хорошо. 프리비엣 그러면 되는데 처음부터 Там с самого начала. 그래서 사람들 앞에서 하면 안 되니까 화장실 가서 Я же не мог 계속. перед людьми так практиковаться, я пошел в туалет 와, самостоятельно. 일주일 동안 그렇게 하는데 얼마나 어려운지요. Я вот на протяжении целой недели практиковался. 근데 한 순간에 갑자기 Здравствуйте. Но в один момент я вот так прям... Меня зовут Максим. 예, как дела? 그렇게 나오더라고요. 근데 처음에는 너무 어려웠어요. Да, но вначале очень было тяжело. 이상해요. Очень странно. 들을 때마다 갑자기 막 닭살이 막 나고 Я каждый раз, когда это слышал, у меня прям гусиная 좀 кожа. 이상해. 이렇게 막 머리가 막 뜨고 그래요. Прям я хотела аж вырывать все волосы. 근데 여러분 지금 러시아말 할 때 너무 좋아요. Но вы же, когда разговариваете, 전 у вас очень все легко. 잘 하지도 못하는데
여러분 영감이 있는 사람은 이상하게 갑자기 하나님과 관계가 이해가 돼요. И человек, который имеет вдохновение, для него даже это неожиданно, но его отношения с Богом, они начинают выстраиваться. 교회 오는 게 당연해져요. И тогда походы в церковь, они становятся естественными. 말씀이 너무나 좋아져요. И слово тогда слышится намного более приятно. 하나님을 더 알게 돼요. И тогда мы больше начинаем познавать Бога. 그래서 영생은 하나님을 아는 것이다라고 써 있습니다. И написано, что жизнь вечная – это познание Бога. 아멘. 그것은 내가 진짜 믿는 순간에 내 영감이 다시 살아났다는 그 증거예요. И в тот момент, когда я верую, вдохновение, оно становится моим свидетельством. 여러분 오늘 좀 제가 좀 따가운 말씀을 드릴게요. Сегодня я буду такой очень, 이거를 할 때 좀 아플 거예요. очень колкие такие слова говорить, может быть, будет больно. 내가 영감이 없잖아요. Если у меня нет вдохновения, 영감이라는 것은 아주 예민한 감각을 말하는 것이에요. вдохновение – это очень такие, 여러분 очень 만약에 чувствительные ощущения. 내가 통증을 느낄 수 없으면 아픔. Если я не могу чувствовать боль, 그러면 아무리 때려도 눈물도 안 나와요. тогда как бы меня ни били, я не начинаю даже плакать, 감각이 없으니까. потому что нет никаких чувств. 그러면 지금 우리가 감각이 없다라는 것은 둘 중에 하나입니다. И если у нас нет никаких чувств, тогда есть только два варианта здесь. 영감이 아직 살아나지 않았던가. Либо вдохновение у нас еще не возвратилось, 그러면 안 믿는 자하고 똑같아요. тогда это то же самое, что и неверующие люди. 아니면 영감이 살아났는데 Либо у нас возвратилось вдохновение, 이것을 우리가 놓쳤어요. но мы его упустили. 너무 신앙생활 안 해서 이것을 놓쳐버린 겁니다. Из-за того, что не вели свою жизнь веры, упустили свое вдохновение. 그럼 다시 살려야 되거든요. Тогда нужно же его снова оживить. 첫째는 먼저 예수님 영접해서 살아나야 돼요. В тот момент, когда мы поверили в Иисуса Христа, точно таким же уровнем мы должны его оживить, вдохновение. 있는 자가 없어졌으면 그거는 빨리 살리기 위해서 회개를 해야 돼요. Потому что если тот человек, который до этого имел вдохновение, но упустил его, значит, нужно снова оживить его. 둘 중에 하나입니다. То есть это из двух только одно. 내가 믿어서 살리던 Я по вере своей оживляю, 아니면 회개해서 다시 돌아오든. либо же я каюсь за свои грехи и снова возвращаюсь. 왜냐하면 영감 없는 신앙생활은 죽은 신앙생활이에요. Потому что жизнь веры без вдохновения – это… 죽은 신앙생활. тогда это мертвая жизнь веры. 여러분 이건 너무 심각한 것입니다. Это очень такая серьезная проблема. 내가 믿는다고 하는데 세상의 감각이 더 예민해요. Я говорю о том, что я верю, но при этом мои ощущения к миру, они намного больше. 세상의 것이 더 좋아져요. То для меня вещи этого мира намного лучше смотрятся. 하나님과의 관계가 없어요. Нету никаких отношений с Богом. 이거는 너무 큰 문제예요. Это очень большая проблема. 내가 지금 손이 있는데 감각이 없으니까 있어도 못 사용하는 거예요. У меня вот сейчас есть рука, но при этом нету никаких чувств, поэтому я даже ее, если захочу, использовать не смогу. 다시 살아나야 되거든요. Поэтому нужно ее снова оживить. 아멘. 그래서 여러분 믿는 자는 그러니까 진짜 믿는 자. Поэтому действительно верующий человек. 그래서 자기가 감각을 잃었어요. Например, он потерял свои 예, чувства, 영감을 잃었어요. он потерял свое вдохновение. 여러분 자세히 한번 보세요. Давайте внимательно на это посмотрим. 믿는 자가 자기의 신앙생활을 잘 유지를 안 하잖아요. Например, если верующий человек, он не ведет, не сохраняет свою жизнь веры. 여러분 말씀 안 읽어 제가 하는 대로 한번 해보면 안 되겠죠. Но 근데 я, 그렇게 конечно, 했으면 아마 이해를 할 거예요. Например, если бы я так делал бы, 말씀 안 보고 не смотрю слово, 교회 안 오고 не хожу в церковь, 찬양 안 하고 не прославляю, 기도 안 하고 не молюсь, 봉사 안 하고 не служу. 그렇게 한번 해보세요. Вот так нельзя, конечно, но вы попробуйте. 그럼 뭐가 없어지는 줄 알아요? Знаете, что вы потеряете? 영감이 없어져요. Тогда вы потеряете вдохновение. 그래서 하나님이 이해가 안 돼요. Поэтому Бог не понимает. 그렇게 신앙생활을 하다가 한 달, 두 달 지나가면 하나님이 이해가 안 되고
тогда через какое-то время мы станем не понимать Бога. 신앙생활이 어색해지고 Тогда жизнь веры настанет для нас чем-то таким 세상이 더 좋아지고 непонятным, и для нас мир в наших глазах, он станет намного лучше. 하나님의 사랑이 느껴지지 않아요. И мы не будем себя чувствовать человеком Бога. 하나님의 선하심이 느껴지지 않아요. 하나님의 좋으심이. И тогда мы не сможем чувствовать о том, что Бог, Он хороший. 그것이 여러분 영감이 없는 증거거든요. И это является свидетельством того, что 아시겠죠? нет вдохновения. 이 영감은 유지를 해야 됩니다, Мы 여러분. должны сохранять это вдохновение. 계속 아주 뜨겁게 유지가 돼야 돼요. Постоянно вот с горячими сердцами мы должны сохранять вдохновение. 왜냐하면 내가 지금 영감이 다시 어떻게 돌아왔느냐. Потому что как я снова получил это? 내 원죄 때문에 영감이 없었는데 죽었는데 Из-за первородного греха я потерял свое вдохновение 다시 돌아왔잖아요. и снова его вернул. Я 어떻게 снова вернулся. 돌아왔죠? И как? 내 죄를 위해서 예수님께서 죽으셨어요. Потому что за мой грех умер Иисус Христос. 아멘. Аминь. 예수님께서 오셔서 나의 그 죄를 위해서 고난을 받으셨거든요. И Иисус Христос понес свой крест за наши грехи. 그래서 그가 고난을 받고 피를 흘리시면서 나의 죄를 위해서 죽으셨다는 И Он 것입니다. пролил свою кровь и умер именно за наши грехи. 아멘. 여러분 그가 그렇게 죽으심으로 내 영이 거기에서 영감을 다시 받을 수 있다는 것입니다. И так как Он умер за наши грехи, поэтому на том же месте мы вновь получили свое вдохновение. 이것이 여러분 얼마나 신기한 것입니까? Насколько это удивительно. 우리의 영감이 사는 것은 하나님의 독생자 아들이 고난을 받고 죽을 때까지 거기까지 가야 된다는 것입니다. То есть для того, чтобы нам вернуть это вдохновение, Богу Отцу нужно было послать своего Сына Иисуса Христа, чтобы Он умер за наши грехи. 아시겠죠? 너무나 여러분들이 지금 영감이 살아있다는 것은 너무 소중한 것이에요. Поэтому то, что наше вдохновение сейчас живо, это очень ценно. 이거는 돈으로 살 수가 없어요. Это не то, что мы можем купить за деньги. 돈으로 배울 수가 없어요. Это не то, что мы можем узнать за деньги, изучить за деньги. 내가 어떻게 하면 영리해지고 어떻게 하면 성공할 수 있을까? 막 몇 천만 원을 막 내면서 세미나를 막 가요. Вот я несколько десятков миллионов вон отправлю для того, чтобы узнать, как мне достичь успеха. 여러분 지금 세상에서 어떤 지식과 어떤 능력을 받을 수 있는 것보다 Нежели получать какие-то такие знания в этом мире. 하나님의 아들 예수 그리스도가 오셔서 피를 흘리셨어요. Иисус Христос, Сын Бога, Он пришел на эту землю и пролил свою кровь. 피를 흘렸다는 것은 그만큼 고통이 있는 것입니다. Если Он пролил свою кровь, это нам показывает, насколько Он 고통이 있어요. 여러분 피가 안으로 터질 때 아니면 밖으로 나올 때 피를 딱 흘리기 그 순간부터 아픔이에요. С того самого момента, когда мы начинаем проливать кровь, это же сразу мы можем понять о том, что человек страдал. 예수님께서 자신의 피를 흘리시면서 우리의 죄를 위해서 완전히 우리를 살리셨다는 것입니다. Иисус Христос посредством того, что Он умер и пролил свою кровь за наши грехи, 그래서 내 영이 영감이 다시 돌아오는 것은 너무나 소중한 것이에요. поэтому то, что нам вернулось наше вдохновение, это очень ценно. 내가 하나님을 알 수 있는 것이 너무나 소중한 И 것입니다. то, что я могу познавать Бога, это тоже очень ценно. 아멘. 그래서 내 영감이 살아났다는 거예요. Поэтому мое вдохновение, оно снова ожило. 너무 은혜가 돼요. И это очень, 너무 은혜가 돼요. это является благодатью. 너무나 감동이 되고 И это является... 막 내 마음이 움직여요. Тогда от этого мое сердце оно начинает двигаться. 막 기도하면서도 참 이해가 되고 И даже 기도하면서 이해가 되고 и когда я молюсь, я уже начинаю все понимать. 막 주님께 더 가까이 가고 싶은 마음도 생기고 И тогда у меня появляется сердце, что я хочу еще приблизиться к Богу. 하나님의 약속이 막 들려와요. И тогда я слышу обетование Божье. 하나님의 이름 그 예수의 이름이 왜 중요한지 막 이해가 돼요. И я понимаю, почему важно имя Иисуса Христа. 내 신앙 생활이 가치가 있어져요. И тогда у моей жизни веры появляются ценности. 전 마이애미에 있었거든요. Я Майами. когда был в Майами, 거기에 참 여기도 보니까
비싼 차들 되게 많은데 거기 엄청 비싼 차 많아요. Я здесь, конечно, вижу тоже дорогие машины, там еще больше их. 예, 근데 그 람보르기니 딱 몰고 와요. Ну вот, например, Lamborghini вот так проезжает. 얼마나 소중해요. Насколько это драгоценно. 집은 그래도 화장실이 있는데 그 람보르기니는 화장실이 없어요. 근데 똑같은 값이에요. 집은 화장실이 있는데 람보르기니는 똑같은 값에 화장실도 없어요. Дом, например, с такой же стоимостью, там хотя бы туалет есть, а в машине даже туалета нет. Хотя 가격은 такая 똑같아요, дорогая. 가격은. Хотя цена тоже та же самая. 부엌도 없어요. Там кухни даже нет. 예. 거기서 뭘 할 수 있습니까? А что там можно вообще сделать? 람보르기니 안에서 한번 잠을 자보세요. В Lamborghini попробуйте один раз поспать. 잠이 안 와요. Там невозможно спать. 불편해요. Очень неудобно. 타본 적은 없겠지만 Конечно, я ни разу не катался. 아니시냐. 예. 그런데 이렇게 비싼데 Но вот такая она дорогая. 와, 참 저 사람들은 뭘 하고 살까? 매일매일 왁스를 해요. 차를. А вот они полируют вот так машину каждый день. Ты думаешь, чем вот люди эти 저 занимаются? 사람들은 뭘 하고 사는 사람들일까? Что они делают? 아주 그냥 낮에 보면 계속 Вот они днем вот каждый раз протирают ее. 당신 뭐 해요? Что вы делаете? 그 다음 날로 또 왁스하고 있어요. И на следующий день снова они ее полируют. 너무 소중하기 때문에. Потому что она очень драгоценна для 왜 них. 소중할까요? Почему? 그만큼 돈을 냈으니까. Потому что они столько денег заплатили. 예, 7억, 8억, 9억까지 내면서 Там 700-800 миллионов. 예, 그만큼 돈이 여러분 지금 이렇게 금액을 들어도 Конечно, мы сейчас можем послушать эту Куок? цену. Там 900 꿈도 миллионов. 못 꾸는 9억? 900. 예. 근데 자기는 그 돈을 냈으니까 너무 귀중한 거예요. Но так как они вложили эту сумму, поэтому для них это очень важно. 그러니까 매일 이러고 Поэтому они 있지. каждый день вот так протирают, полируют. 여러분 영감이 살아난 사람은 달라요. Поэтому те люди, которые уже получили свое вдохновение, вернули его, они очень разнятся. 아시겠어요? Понимаете? 내 영이 예수의 피로 구속을 받았어요. Мой дух, он получил спасение посредством Иисуса Христа. 내 영을 하나님께서 예수의 보혈로 사셨어요. Мой дух, он был спасен посредством крови Иисуса Христа. 그래서 내 안에 영감이 생겼어요. Поэтому во мне появилось вдохновение. 하나님의 말씀이 들려요, 이제. И тогда теперь я слышу Слово Божье. 이해가 돼요. И я его понимаю. 근데 제일 중요한 게 뭐가 있는지 Но 아세요? знаете, что самое важное? 진짜 신앙생활 하는 사람은 Те, кто действительно ведут свою жизнь веры, 소중한 것이 막 느껴져요. они прям 느껴져. чувствуют, что это очень важно для них, что это ценно для них. 내 영혼이 얼마나 귀한지, Насколько мой дух, он важен. 내 신앙생활이 얼마나 중요한지, Насколько важна моя жизнь веры. 기도가 얼마나 Насколько 중요한지. важна молитва. 예배 시간이 Насколько важно время проповеди. 중요한지. Насколько. 나스콜까. 너무나 나에게 이것이 소중한 그게 막 느껴진다는 거예요. То есть сразу чувствуется, что это для нас важно, что это для нас ценно. 내가 지금 살아 있구나. Что я сейчас жив 그의 보혈로. Его кровью. 예수님은 말씀이 육신이 돼서 오신 분이거든요. Иисус Христос – это Слово, которое стало плотью. 우리는 흙에서 왔지만 Это мы состоим из праха. 예수 그리스도는 말씀이 하나님의 품에 계셨고 Но Иисус, Он был в недрах Отца. 육신에서 오신 분이거든요. И Он тот, кто пришел во плоти, но это Слово. 그리고 그가 죄를 위해서 고난을 받았잖아요. И Он пострадал за грех, за грехи наши. 그러기 때문에 내 영이 다시 살아났다라는 것입니다. Поэтому мой дух, он снова был оживлен. 그 감각이 다시 왔어요. И эти чувства, они снова к нам вернулись. 아시겠죠? Понимаете? 그래서 여러분 누가 내가 딱 그 믿는다 그럴 때 그거를 확인할 수 있어요. Поэтому, когда кто-то говорит, что я верю, мы можем это проверить. 그냥 입으로만 주여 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 Не 아니에요. просто Господь, Господь
устами исповедовать. 내가 진짜 이 말씀을 이해하고 딱 믿잖아요. Если я действительно верю в это слово, и я его понимаю, 내 안에서 나도 모르게 영감이 다시 돌아와요. тогда во мне, я даже этого сам не замечаю, но вдохновение, оно возвращается. 그 느낌과 그 체험은 너무나 귀중한 것이에요. И вот это чувство и сами эти действия, это очень важны. 그래서 말씀을 읽을 때도 너무 소중하고 И поэтому, когда мы даже читаем слово, это очень важно. 찬양할 때도 너무 소중하고 Когда мы прославляем, это также важно. 하나님 앞에 헌금할 때도 너무 소중하고 Когда мы приносим свои приношения, это также важно. 봉사할 때도 너무 소중하고 И также, когда я служу. 아멘. Аминь. 여러분 갈라디아서 3장 13절 보세요. Давайте посмотрим Галатам, 갈라디아서 3장 13절. 3 глава, 13 стих. 그리스도께서 우리를 위하여 저주를 받은 바 되사 율법의 저주에서 우리를 속량하셨으니 기록된 바 나무에 달린 자마다 저주 아래 있는 자라 하였음이라. Христос искупил нас от клятвы закона, сделавшись за нас клятвой, ибо написано: проклят всяк, висящий на древе. 예수 그리스도는 하나님께서 보내신 독생자잖아요. Здесь же говорится о единородном Сыне Бога Отца. 근데 저주를 받았다라는 거예요. Но здесь написано о том, что Он получил проклятие 우리의 죄를 갖고. за наш грех. 아멘. 그래서 그만큼 내가 그것을 믿는 순간에 Это означает, что в тот момент, когда я в это верю, 그의 고통과 그가 지금 하신 일들이 내 안에서 막 살아나는 거예요. это означает, что вся его боль и все его действия, они возрождаются во мне. 그 영감이 막 돌아와요. И тогда вдохновение, оно возвращается к нам. 예배 시간에 어쩔 수가 없어요. 눈물이 날 수밖에 없어요. И тогда во время проповеди у нас мы ничего не можем сделать и сами машинально начинаем плакать. 내 마음이 막 움직여요. И тогда мое сердце, моя душа, она начинает двигаться. 여러분 이것이 없으면 여러분 심각합니다. И если у нас такого нет, это означает, что у нас есть какая-то 이 проблема. 영감이 없으면 너무 심각해요. Потому что если нет этого вдохновения, это очень серьезная проблема. 왜냐면 둘 중에 하나예요. Потому что только есть два варианта здесь. 여러분 신앙생활 잘 하는 사람은 갈수록 더 예민해져요. Тот человек, который хорошо ведет свою жизнь веры, он со временем начинает быть более чувствительным. 여러분 운동하는 사람들은 다 이런 말을 합니다. Каждый человек, который занимается спортом, он говорит так. 여러분 운동하기 시작할 때부터 뭐를 발견하는지 아세요? Знаете, что ощущают люди и замечают, когда начинают заниматься спортом? 아 이런 근육이 내가 있구나. 그걸 발견하게 돼요. А, у меня, оказывается, были такие мышцы. 네. 아유 너 근육이 이렇게 많았네. 그걸 발견하게 돼요. Ой, оказывается, у меня было столько много мышц, я это только сейчас заметил. 왜 그런지 아세요? Знаете, почему так? 아파요. Потому что они начинают болеть. 아주 그냥 여기저기 다 쑤셔요. 아파요. Потому что и везде они просто начинают болеть. 여기 아프다가 나중에 여기 아프고. Потому что вот в одном месте, потом в другом месте болят. 나중에 다 아프다가 나중에 머리도 아파요. Потом уже и голова начинает болеть. 그만큼 감각이 확 돌기 때문에 Это означает, что вот эти ощущения, они возвращаются. 예. 그걸 발견하게 돼. 어쩔 수가 없어요. То есть это вот начинает замечать человек. 반드시 무엇이 이루어지고 있는 것이 느껴진다니까요. То есть мы сразу начинаем ощущать, что что-то меняется. 내가 예수님을 영접하는 순간 В тот момент, когда я принимаю Иисуса Христа, 거기서 내 영이 살아나거든요. тогда мой дух на том же месте, он возрождается. 왜 살아날까요? Почему так? 나를 억눌리던 죄가 없어지기 때문입니다. Потому что исчезает тот грех, под которым я был до этого придавлен. 아멘. 죄 사함이라는 것은 완전히 씻음을 받은 것이에요. Прощение грехов, это означает, что полностью мы искуплены. 그래서 내가 예수님 영접하는 순간에 죄 사함을 받고 영감이 다시 확 돌아오면서 Поэтому в тот момент, когда я принимаю Иисуса Христа, тогда я получаю прощение грехов, и мое вдохновение, оно возвращается. 그래서 말씀에는 그의 인자하심과 그의 사랑은 매일매일 새롭도다 그렇게 나옵니다. 그의 좋으심과 인자하심과 Поэтому 자비와 в Писании написано о том, что 사랑이 благость и милость Его, она и любовь Его, 매일 새롭도다. она всегда обновляется. 그렇게 느껴져요. То есть и это ощущается. 여러분 신앙생활하면서 갈수록 괴로워요.
Разве мы, когда ведем свою жизнь веру, нам становится это в тягость? 그것은 믿지 않기 때문이에요. Тогда это потому, что мы не верим. 내 영감이 다시 안 돌아왔기 때문입니다. Это означает, что мое вдохновение, оно не вернулось. 그래서 내가 둘 중에 하나입니다. Поэтому из двух только что-то одно. 이거는 여러분 어쩔 수가 없어요. Здесь нет никакого другого выбора. 여러분 내가 이 혀에 맛이 없으면 Например, если я вот ничего не чувствую, никаких вкусов своим языком. 짠맛, 쉰 맛을 모르면 Например, если я не знаю, кислый либо соленый 그냥 вкус, 레몬을 딱 먹고 그냥. тогда я вот лимон съем, и ничего страшного. 그런데 쉰 맛을 알게 되면 누구든지 상관없어요. Но если вот мы познаем уже этот кислый вкус, 우리가 항상 하는데 이건 좀 잔인하지만 애기 갖고 우리가 좀 это, конечно, очень жестоко. 한번 해보잖아요. Но мы же каждый, например, там, 재밌어요. ребенку маленькому даем. 처음 Интересно же. 먹여봐요. Ну, в первый раз ему так даем что-нибудь. 왜냐면 지금 나이 때 그냥 다 집어넣으려고 그래 입에. Да, потому что он же все берет себе в рот, пробует же. 그래? 요거 한번 먹어봐. Тогда вот 예. лимон мы ему один раз даем. 딱 집어넣을 때 어떻게 하죠? И вот когда он кладет это себе в рот, он уже сразу так начинает делать. 아주 그냥 막 예. 그런데 그게 이 감각이 있기 때문에 어쩔 수가 없어요. Так как вот у него есть органы чувств, поэтому он так себе реагирует. 아마 다 할 거예요. 아마 라엘 대리도 Наверное, 할 거고 вот 나중에 Раэльке 다 할 тоже так 거예요. будем делать. Каждый так будет делать, наверное, своему 한번 해봐야 ребенку. 돼요. 너무 귀엽고 재밌어요. Потому что очень интересно, очень миленькие. 저는 그것을 보면서 하나님 것을 이해를 합니다. Я вот, когда на такое смотрю, сразу думаю о воле Отца. 아, 그렇지. Да, 그렇지. 내가 믿는 순간에 в тот момент, когда я верю, 영감이 확 돌아오면서 вдохновение сразу возвращается. 하나님 것을 딱 갖다 댈 때, И сразу мы ощущаем Божьи вещи. 아주 우와, 슬라바 보가 저절로 나와요 그냥. Да, вот сразу, слава Богу, на автомате 이스를 даже. 야르블바. 막 그냥 막 나와요 막. Да, вот сразу на том же месте мы сразу начинаем говорить. 그렇죠. Так ведь? 그것은 어쩔 수가 없어. 그냥 갖다가 대기만 하면 돼. 갖다가 대기만 하면 돼. 말씀을 갖다 대면 돼. 그냥 갖다가 대기만 하면 돼. 레몬을 대는 것 같처럼 같이 То 말씀을 же 대기만 самое, 하면 как 돼. и с лимоном, мы тоже должны только вот прикоснуться к слову, и сразу у нас идет реакция. 그냥 예배 자리에만 들어와도 영감이 막 충만해요. Даже когда мы только приходим на поклонение, сразу мы должны быть преисполнены. 진짜 믿음이 있는 사람이거든요. Это те, у кого действительно есть вера. 아시겠죠? 내가 예수님을 믿는 순간에 생명을 받았다라는 게 무슨 뜻이냐? И что означает, что когда мы веруем, когда мы принимаем, что у нас сразу появляется жизнь? 그것은 반드시 내가 영감이 살아났다라는 거예요. Это означает, что обязательно мое вдохновение, оно возвращается. 이것이 너무 중요합니다. Это очень важно. 여러분 이것을 확인을 해야 돼요. 본인들이 확인을 해야 돼요. И мы сами должны самостоятельно это проверять. 내가 진짜 믿는 사람인가? Действительно ли я верующий? 내가 진짜 믿는다고 하면 영감이 확 돌아올 텐데. Потому что если я действительно верующий, значит вдохновение мое сразу вернулось. 그런데 두 번째 사람은 제가 또 말씀드렸죠. Но второй вариант, я же тоже говорил. 믿었는데 Раньше верил, 영감이 돌아왔어요. вдохновение заново получил. 그때 진짜 믿었는데 그때. Вот в то время, в тот момент я действительно верил. 그때는 그냥 눈물 계속 나왔는데. И тогда я прям постоянно плакал. 너무너무 그냥 주님이 사랑스러웠는데. И вот я очень смотрел на Бога с любовью. 근데 그 영감이 없어져요. Но это вдохновение 왜 없어지죠? исчезло. 영감? 예, 왜 영감이 막 없어지죠? Почему так? 내가 성령을 받지 않고 Потому что я не принял Духа Святого. 신앙생활을 잘 안 하기 때문에. И потому что я хорошо не вел свою жизнь веры. 그래서 내가 예수를 믿는데도 불구하고 영감이 없어져요. Поэтому даже если я верю, то вдохновение, оно может исчезнуть. 그러니까 없어진 것이 아니라 이게 마비가 된 거죠. Это не означает, что оно исчезает, это означает, что оно приостановлено, парализовано. 여러분 그렇게 신앙생활 하다가는 나중에 겨우 구원만 받아요. Если мы будем так вести свою жизнь веры, тогда мы потом еле как получим спасение.
전혀 복도 없고 не будет никаких, 예수님을 믿었으니까 겨우 천국은 가겠죠. не будет никакой благодати, и мы еле как попадем в Царство Небесное. 그렇지만 복이 없어요. Но нет, не будет никакого 하나님 앞에 благо. 인정이 없어요. То есть мы не будем признаны Богом. 여러분 많은 사람들이 목사님 전 괜찮아요. 그냥 천국 가서 복 없어도 괜찮아요. А пастор, ничего страшного, главное попасть в Царство Небесное, даже если не будет никакой благодати. 그냥 전 천국만 가면 돼요. А просто в Царство Небесное главное попасть. 여러분 그 말이 얼마나 거짓말인 줄 아세요? Знаете, насколько вот это является ложью? 왜 그럴까요? Почему так? 여러분 이 세상에서 왜 열심히 일합니까? Почему в этом мире люди очень усердно работают? 왜 돈 벌어요? Почему мы зарабатываем деньги? 왜 자꾸 여기서 잘 살으려고 해요? Почему мы стараемся здесь жить хорошо? 그 자체가 이 세상의 복이거든요. Потому что вот это зарабатывание денег, это означает, что мы хотим жить здесь хорошо, это является 돈 많고 благодатью здесь. 땅이 있고 Если есть деньги, есть 집이 земля, есть дом, 차가 있고 есть машина. 왜 여기서 그렇게 살으려고 해요? Почему мы стараемся жить здесь хорошо? 그게 복들이거든요. Потому что это является благом. 그것이 있어야지 저 삶이 좋죠. Потому что мы должны это иметь, чтобы жить здесь хорошо. 누가 여기서 길가에 나가면서 저는요 차도 없어요. Кто здесь на улице выйдет, так, вот у меня нет машины, 전 돈도 없어요. у меня нет денег. 저는 보시다시피 옷도 없어요. Вы можете увидеть, что у меня одежды нет. 근데 저는 여기 길가에 왔다 갔다 하면서 너무 행복해요. Но я вот хожу здесь по улицам, я очень счастлив. 집도 없고 У меня нет дома, 가정도 없고 у меня нет семьи, 사랑할 자도 없고 Э? 사랑할 자도 없고 у меня нет того, кого я люблю. 예, 아무것도 У 없습니다. меня вообще ничего нет. 그런데 한국 땅에 있는 게 너무 행복해요. Но я очень рад, что есть корейская земля. 뭐를 먹어야 될지도 모르겠어요. Я даже не знаю, что мне нужно есть. 신실한 말씀 교회 가면 점심이라도 주시겠지. Может быть, мне хотя бы в церкви верное слово дадут обед? 예. 그게 행복한 거예요, 여러분? Разве это 그게 счастье? 진짜 좋아요. Разве это действительно что-то 예, 그냥 хорошее? 길가에 걸어가면서 아무것도 없는 Вот так просто по улице идти и не иметь ничего. 명예도 없고 Нету ни звания, 능력도 없고 нету никаких навыков. 아무것도 없는 게 그렇게 좋아요. Разве это хорошо не иметь ничего? 그러면 천국 그렇게 가세요. А ну вот тогда просто идите в 천국 Царство 가서 Небесное. 또 영광 없고 Там не будет славы, 예, 칭찬 없고 не будет похвалы, 상급 없고 не будет наград. 그냥 천국에 들어간 것만 갖고 만족하세요. Тогда просто наслаждайтесь тем, что попали в Царство Небесное. 말이 안 되는 말입니다. Это абсурд. 누구나 그렇게 안 살아요. Никто так не живет. 우리가 세상에 살아도 열심히 공부합니다. Потому что, живя в этом мире, мы усердно учимся. 음식을 만들어도 열심히 만듭니다. Даже если мы готовим это с усердием. 맛있게 먹고 싶어서. Потому что мы хотим вкусно покушать. 무엇을 해도 열심히 하잖아요. И что бы мы ни делали, мы же это делаем с усердием. 신앙생활을 열심히 안 하는 그 자체는 절대로 모순이에요. Contradiction. Это противоречие, 말이에요. если мы, например, ведем свою жизнь веры не так с усердием. 하나님께서 영감을 주신 이유가 있어요. И у нас есть причина, почему Бог нам дал вдохновение. 나를 살리시고 Он спас нас, 나를 하나님의 자녀로 만드시고 Он принял нас как своих детей, 예수 그리스도의 보혈로 우리를 용서해 주시고 Он простил нас посредством крови Иисуса Христа. 영감을 주신 이유가 있습니다. И есть причина, почему Он дал нам вдохновение. 그것을 갖고 하나님을 더 알고 Потому что мы посредством этого познаем больше Бога, 하나님의 뜻을 더 알고 познаем Его волю, 하나님 앞에서 열심히 신앙생활하고 и мы ведем свою жизнь веры с усердием. 그래서 천국에 가서 상급 받으라는 것입니다. И тогда, когда мы попадаем в Царство Небесное, мы получаем награды. 아멘. 여러분 예수님께서 십자가를 지시고 막 골고다 언덕으로 올라가실 때 Когда Иисус Христос взял на себя свой крест и шел, 그 자리에서 참 채찍을 맞았지요. 많이 맞았지요. 아주 비투성이었어요. на том месте его, он был побиваем и кнутом. 예, 얼마나 맞았는지 얼굴을 못 알아볼 정도로 많이 맞았어요. Он был настолько побиваем, что даже невозможно было узнать его лица. 여러분 한 번 맞을 때 부은 거 알죠? 몸이 부어요. Вы же знаете, что если, например, один раз нас кто-то ударит, начинает опухать тело. 부었을 때
더 맞으면 어떻게 될까요? А вот когда уже опухло и еще ударит, что происходит? 예수님께서는 계속 맞고 Вот Иисус Христос, Он был побиваем вот так 계속 직접 постоянно. 맞고. Постоянно его побивали кнутом. 피를 엄청 흘렸어요. Очень много крови Он пролил. 근데 십자가를 들고 이제 갑니다. Но Он взял на себя свой крест и шел. 왜냐하면 골고다 언덕에서 십자가 못 박아서 죽을 거거든요. 거기에서 죽을 거거든요. 십자가 못 Потому 박혀서. что Он на этом кресте должен был погибнуть. 근데 들고 가는데 얼마나 보기에 비참해요. И вот насколько был такой его вид 아주 жалкий. 불쌍하죠. Конечно, жалко, когда на такое смотришь. 그렇죠? 그래서 그 옛날에 그 영화 보면 막 예수님 Поэтому, если посмотреть старые фильмы, 우리 다 울어요. 다 울었죠? 그 영화 보면서 다 울었죠? все же плакали, когда видели такой фильм. 안 울 수가 없어. 그냥 Потому что 아주 невозможно 터프한 не 사람도 거기서 плакать. Каждый вот так будет сидеть. 그런데 여자들이 와서 막 울어요. 예수님 앞에서 막 울어요. Ну, И там приходят к нему девы, и они начинают плакать. 근데 예수님이 뭐라 그러시냐? И что говорит Иисус? 이거 여러분 자세히 들으세요. Послушайте внимательно. 예수님께서 나를 위해서 울지 말라. Иисус Христос говорит, не плачьте за меня. 어떻게 안 울 수가 있습니까, 예수님? Как мы можем не плакать? 우리를 위해서 죽으시는데 Ведь ты погибаешь за нас. 어떻게 눈물이 안 나와요? Как можно не плакать на этом месте? 그런데 여러분 예수님께서는 우리의 동정을 받고 우리의 불쌍함을 받으러 오신 분이 아니에요. Но Иисус Христос, Он не тот, кто желает нашей какой-то жалости. 오히려 예수님께서 뭐라고 그러셨죠? Наоборот, что говорит Иисус? 날 위해서 울 필요 없다. Не нужно плакать за меня. 너의 후손을 위해서 울어라. Плачьте за ваших потомков. 왜 그렇죠? Почему так? 죄로 인하여 영감을 잃어버린 자들이 더 불쌍해요, 여러분. Потому что те, кто потеряли свое вдохновение, они еще более жалкие. 자기가 영감 없고 하나님과 관계가 없으면서 잘 살겠다고 여기서 잘 사는 사람들이 더 불쌍해요. Те люди, у которых нет вдохновения, у них нет отношений с Богом, но они пытаются как-то здесь жить, они еще более жалкие. 믿는다고 하는데 Они говорят, что они верят. 영감을 다시 찾았는데도 불구하고 И хоть они и получили обратно вдохновение, 영감 없는 사람 같이 사는 것이 더 불쌍한 것입니다. но вот эта жизнь, то, что они живут почти как неверующие, они намного выглядят жалкими. 예수님은 지금 너희들 누구를 위해서 지금 울어야 되느냐? За кого вы сейчас должны плакать? 내가 지금 고통을 받는 울 필요가 없다. За то, что я сейчас получаю вот эти страдания, за меня плакать не нужно. 내가 이것을 하러 왔다. Я потому что пришел для этого. 나는 왜 온지를 알고 Я знал, для чего я сюда пришел. 무슨 일을 하고 있는 것을 안다. И я знал, что со мной произойдет. 근데 진짜 불쌍한 자가 누구냐? Но кто действительно жалок? 영이 죽은 자, Те, у кого мертвый дух. 하나님과 관계 없는 자, Те, у которых нет отношений с Богом. 영감이 없어서 하나님 것을 이해를 못하는 자. Так как у них нет вдохновения, они не могут понять Божьи вещи. 근데 여러분 우리는 거꾸로 살고 있어요. Но мы наоборот живем. 불쌍한 자들이 얼마나 많은데 불쌍히 안 보여요. Насколько много вот таких жалких людей, но мы на них не смотрим, как на таковых. 때로는 나도 불쌍하게 사는데 그것을 모르고 있어요. Иногда даже я живу вот в таком жалком виде, но мы это не замечаем. 여러분 우리는 이 영감이 살아나야 됩니다. Мы должны это вдохновение снова оживить. 진짜 하나님을 알고 Действительно знать Бога. 내가 그 말씀이 막 들려져야 돼요. И это слово, оно должно нам прям слышаться. 저도 제가 여러분 목회를 하면서 참 안타까울 때가 너무 많아요. 제 마음이 막 찢어져요. И очень много было моментов, когда вот у меня прям было сердце не на месте. 한 번은 제가 4시간을 운전하고 누구를 전도하러 갔었어요. Один раз я вот 4 часа был за рулем, я ехал проповедовать. 그거 더 됐죠. 전라도 쪽으로 갔었거든요, 제가. Я вот ехал в сторону Чел라ду. 네. 거기 가서 그분이 암 때문에 말기였어요. 마지막 순간. 네. И я вот кому ехал проповедовать, у того человека был рак последней степени. 전 복음 전하러 갔어요. И я вот поехал проповедовать. 근데
이제 누구 가정 멤버가 우리 교회의 이제 멤버였거든요. Потому что один из членов семьи, он был, получается, членом нашей церкви. 2주 후에 돌아가셨어요. И спустя 2 недели этот человек, 근데 제가 딱 들어가니까 он умер. И когда я зашел к ним в дом, 왜 목사를 불러? он вот начал кричать: зачем вы позвали пастора? 네. 저는 И я вот стояла. 목사든 무슨 사든 상관없어. 빨리 가라 그래. Без разницы, кто там, хоть пастор, пусть уходит. 저는 말도 못 꺼냈어요. Я даже ни слова не сказал. 그래서 오빠 그러지 말고 좀 말 좀 들어봐. И вот девушка говорит: брат, ну не нужно так, давай послушаем. Он говорил, что не хочу. 너무 제 마음이 안타까운 거예요. И вот тогда мне было очень так от этого грустно. 아니 죽을 건데 Этот человек умрет. 조금이라도 생각을 하고 말씀을 들을 수도 있는데 Можно же хоть немножечко подумать, 한 чуть-чуть 번도 안 послушать. 듣겠다는 거예요. Но он говорит, что не хочу слушать, ни разу не хочу. 근데 저는 더 안타까운 게 있었어요. Но было еще кое-что для меня, что было грустно. 저를 인도한 그분이 더 안타까웠어요. Но мне было еще более жалко ту девушку, которая попросила меня передать благую весть. 저를 지금 불러서 Почему она сейчас меня позвала? 왜 암이 말기까지 기다려요? Почему она ждала вот до последней стадии рака? 꼭 암이 걸려서 죽을 때까지 기다려서 말씀을 전해야 돼요. Разве нужно вот ждать, пока будет последняя стадия болезни, и тогда проповедовать? 병이 걸려서 죽어야 돼. 그때까지 꼭 기다려야 돼. 그때까지는 불쌍하지 않아요. 그 영혼이 불쌍하지 않아요. Разве нужно дожидаться того момента, когда человек начинает чем-то болеть, и только потом нам становится его жалко? 여러분 지금 우리는 세상을 향하여 울어야 돼요. Сейчас мы должны, взирая на этот мир, мы должны плакать. 불쌍하게 봐야 돼요. Потому что мы должны взирать на этот мир, потому что их с жалостью. 말씀이 안 들려요. Потому что они не слышат слова, 하나님이 안 보여요. они не смотрят. 그래서 우리 교회의 미션이 있잖아요. И в нашей церкви есть наше призвание. 지금 많은 안 믿는 자들을 거의 눈을 뜨게 해야 돼요. Мы должны открыть глаза всем неверующим, 예, 어떻게 해서도 그 영감이 다시 돌아올 수 있도록 말씀을 전해야 돼요. чтобы любыми путями их вдохновение, оно вернулось к ним. 여러분 말씀을 전하지 않으면 절대로 그분들은 눈이 안 열립니다. Если мы не будем передавать благую весть, тогда их глаза, они никогда не раскроются. 여러분들이 같이 친구 돼줘서 절대로 안 믿어요. Это не так, что мы становимся друзьями, и они сразу верят. 나 보고 믿겠지. Вот он будет смотреть на меня, наверное, поверит. 아니에요. Но нет. 전해야 돼요. Нам нужно проповедовать. 말씀을 말해야 돼요. Мы должны говорить слово. 어떻게 해서도 그분이 말씀 믿을 수 있도록 막 역할을 해야 돼요. Чтобы любыми путями он слышал это слово. 그것만 아니라 잃어버린 양들. И не только это, но и заблудшие души. 믿었는데 신앙생활을 다 잃어버렸어요. Раньше они верили, но теперь уже не ведут свою жизнь веры. 다시 살려야 돼요. Мы должны снова их спасти. 왜냐하면 저는 너무 안타까워요. Потому что мне от этого очень грустно. 어떻게 감각이 없을까? Вот как они могут так жить без чувств? 어떻게 하나님이 안 보일까? Как они так могут не видеть Бога? 여러분 이것이 제일 불쌍한 것입니다. Это самый такой жалкий образ людей. 여러분은 영감이 살아났으니 Так как наш дух, он снова оживлен, 성령 충만히 받으시고 так как наше вдохновение снова оживлено, 그 감각이 갈수록 더 성장할 수 있도록 열심히 하세요. и так как мы преисполнены Духом Святым, мы должны еще более с усердием вести свою жизнь веры. 그러면 상상하지 못한 것을 체험하게 됩니다. И тогда мы будем ощущать на себе даже те вещи, которые мы не можем представить. 제가 뭐 화이트보드가 없어서 그리질 못하지만 Сейчас нету доски, я не могу, конечно, 지금 нарисовать. 여러분 우리의 신앙생활의 이 감각은 단계로 돼 있어요. Вот, но чувства нашей жизни веры, у них есть ступени. 여러분 아기는 자기가 짠맛인지 신맛인지 몰라. 이거 짜다 그러자 그냥 이러죠. Вот ребенок, он не знает кислое, соленое, он просто чувствует соленое и вот просто гримасу строит. 근데 자기가 자라나면서 나중에는 짜 그럴 때가 와요. Но после того, как он вырастает, он уже говорит солено.
나중에는 자기가 더 성장할 때 여러 가지 짠맛에 그거를 알거든요. И потом, когда он вырастает, он еще более познает об этом соленом вкусе. 우리 신앙생활도 마찬가지예요. И наша жизнь веры точно так же. 맨 처음에는 그냥 체험만 있어요. В самом начале мы вот просто опробовали на 근데 себе. 갈수록 성장합니다. Но потом мы вырастаем. 많은 것이 보여요. И тогда нам становится видно больше. 그렇게 하면서 하나님께서 더 역사하시는 것은 체험이 됩니다. И тогда мы уже должны еще более испытывать действия Божьи. 아멘. 그래서 여러분 우리 신앙생활 열심히 해야 됩니다. Поэтому мы должны вести свою жизнь веры очень усердно. 지금 생각해 보세요. Давайте сейчас задумаемся. 여러분 가정, Наша 친구들. семья, наши друзья. 지금 안 믿는 자들이 그만큼 영감이 없는 게 엄청 불쌍한 것입니다. Те люди, которые сейчас не имеют вдохновения, насколько это жалкий образ. 그것을 어떻게 할래요? Что вы будете делать? 꼭 누가 사고로 다리를 잃어버려야지만 우리는 불쌍하게 봐요. 꼭 누가 사고를 통해서 다리를 잃어야지만 불쌍하게 봐요. Вот человек должен обязательно в аварии потерять одну ногу, чтобы мы смотрели на него как на кого-то жалкого. 더 불쌍한 것은 영이 있는데 Но более жалко тех людей, у которых есть дух, 죄로 인하여 영감이 없어지고 и из-за греха они потеряли вдохновение, 하나님을 체험할 수 없게 되고 и они не могут теперь ощущать Бога, 그것이 또 행복하다고 멀쩡하게 사는 게 더 불쌍한 но 거예요. при этом живут якобы с радостью. 여러분 오늘 우리 한번 깊이 생각합시다. Давайте очень глубоко об этом задумаемся. 영감이 있는 자는 지금 왜 제가 이 말씀하는지 알아요. Те, кто не имеет сейчас вдохновения, те знают, почему я об этом говорю. 영감이 없어서 내가 이해가 안 되면 지금이라도 내가 이걸 이해할 수 있게 하나님 내가 예수님 영접하겠습니다. 믿겠습니다. 그렇게 딱 와야 돼요. Потому что если у меня сейчас нет вдохновения, я в молитве должен говорить о том, что я готов снова стать на этот путь. 이 관계가 있어야지 천국 갈 수 있죠. И должны быть эти отношения, чтобы мы могли попасть в Царство Небесное. 아멘. Аминь. 여러분 오늘 우리 참 중요한 시간이기 때문에 여러분 참 잘 생각하시길 바랍니다. Сегодня это было очень важное время, поэтому задумайтесь об этом. 여러분의 신앙생활을 절대로 버리면 안 됩니다. Наша жизнь веры, мы не должны ее ни в коем случае бросать. 아멘. 아멘. 우리 기도하시겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사드립니다.